Фёдор Тютчев, 1830 год. Русская классика. Молчи, скрывайся и таи. И чувства, и мечты свои. Пускай в душевной глубине встают и заходят они. Безмолвно, как звезды в ночи, любуйся ими и молчи. Как сердцу высказать себя другому, как понять тебя? Поймет ли он, чем ты живешь? Мысль изреченная есть ложь. Взрывая, возмутишь ключи, питайся ими и молчи. Лишь жить в себе самом умей. Есть целый мир в душе твоей. Таинственно волшебных дум. Их оглушит наружный шум. Дневные разгонят лучи. Внимай их пение и молчи.